Я уже два месяца мучаюсь, мучаюсь а, в поисках актера, который мне нужен, понимаешь, которого я не могу найти. Я реально не могу его найти, потому что а, он очень молодой, это дефицит. Да, то есть человек, которому там 40, 35, у него уже опыт, таких актеров а, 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 а легче найти. А чем моложе, это нужно найти самородков, понимаешь, уже, может быть, который реально уже там свои там 20 круто играет. Я смотрю фильм. И сейчас этот человек может, если все будет хорошо, подпишет контракт сразу на две главные роли. То есть вчера он был студентом, да, как тут парнем, который мечтал там о через какое-то время, да, то есть, может быть, мы будем заходить и брать у него автографы. Вот как это случается, да, то есть у нас сейчас такая штука, есть интернет. Если раньше, да нам нужно было а, мучиться, как, как мы это все увидим? То сейчас это, это, это Facebook, да, вот просто, это Facebook. Ты, если твоя работа классная, она обойдет всю планету, она получит миллио, миллионы вообще просмотров на, на YouTube, да. Есть штуки, которые миллионными просмотрами идут. Если ты сделал что-то плохое или, или так себе, так ну не обижайся, знаешь, сделай следующую работу, я уверен что любая короткометражка, мне присылали много короткометражек, у них, посмотрите там, обратите внимание, там 10 миллионов просмотров, эти люди получают сразу контракты и Голливудские, какие хочешь. Да, есть, главное, чтобы имя в титрах, да, соответствовало, как говорится, реальному, и чтобы человек продюсер, не делайте такой ошибки, ребят, да, там, я вот недавно говорил про это, что люди придумывают эти детские псевдонимы, что-то там придумывают а, в Фейсбуке, у тебя должно быть твое настоящее имя, потому что продюсер наберет это имя в гугле, и он хочет увидеть эту фотографию и написать тебе, эй, да, то есть привет, как дела, я понял, как, как можно с тобой связаться и обсудить, вот у меня есть идея, я ищу режиссер и так далее и тому подобное. На, на мой взгляд, то, что сейчас это происходит именно так. Во всяком случае, половину актеров, людей, с которыми я сотрудничаю, именно так я и нашел, не, не на кинофестивале. Это вот сейчас, это первый раз. Меня пригласили в жюри, представляете, какой кто-то отказался, наверное.